Добрый день Андрей, поздравляю вас с титулом лучшего игрока последний матче Забили 4 гала на 3, 11, 18 и 41 минуты, расписав таким самым образом покер Поделитесь немножко о последнем матче, о его событиях Здравствуйте. Ну, конечно, игра была очень сложной и напряженной до, ну, до последней секунды. Другая, мы на последних секундах вырвали победу. Вот. Конечно, приятно, что забил 4 мяча, что помог команде выиграть и набрать 3 очка. Очень важно. Как удалось такое забить? Это ваше личное видение площадки или как-то помогают игроки по команде? Ну, конечно, без игроков не удалось бы запись только мячей. Ребята э, хорошо отдавали э, мне передачу на завершение. На завершение. Вот. В принципе, таких моих каких-то особых там. Я думаю, что команда все-таки. Какой голос из этого больше всего вам понравился? Стремительный такой, либо что-то было такое? Особенное? Нет, ну я все-таки, ну, голы все разные получились. Но все-таки, наверное, наиболее важный был четвертый мяч, когда я сравнял счет. Все-таки ну, у команды появилась уверенность в силах. И все-таки благодаря этому удалось победить. Скажите, у команды 4 победы и 4 поражения. Как вы считаете, почему не получается показывать стабильную игру вашей команды? Ну, здесь много факторов, влияющих на это. Конечно, один из таких факторов все является то, что команда возрастная, то, что ребята в основном все ну, работают и не получается, может, посещать тренировки, то есть нестабильный тренировочный процесс. Вот у них, ну, в принципе, много. Вот поэтому так наверное, получилось. получилось А стоит ли фанатам ожидать пятой победы в следующем матче с Пираной? Ну, я думаю, что надеяться нужно всегда на лучшее. Мы будем стараться и будем надеяться, что все-таки получится уже. А есть ли у команды ворваться в четверку финалистов и разыграть финальные серии? Ну, я думаю, что есть, конечно. Мы в том году заняли четвертое место, играли в финальной, в финальной части. Ну, там нам не удалось занять призовое место. Все-таки мы всегда стремимся к лучшему. И хочется, конечно, чтобы в этом году на, хотя бы на ступеньку выше команда поднялась. Как давно вы играете за АТЛ и где раньше выступали? Ну, за АТЛ я играю уже с той зимы, то есть на ну, год. Получается, это третий мой турнир за АТЛ. Вот. Ну, раньше играл в, в аматорских клубах в России и на Украине. «С какой командой Высшей Лиги было интереснее играть в турнире и какой матч больше всего он запомнился?» «Ну, в принципе, так выделить не могу. Такую особенную с которой было интересно играть. Все команды очень сильные соперники и очень интересно со всеми играть. Ну, запомнилась, ну, наверное, все-таки последняя больше игра. Она ну, самая последняя, грубо как бы говоря, ее больше всего запомнил». Что на ваш взгляд можно было бы изменить в турнире для того, чтобы он стал лучше? Ну, лично для меня, меня все устраивает в турнире, в принципе. Мне приятно играть в этом турнире, я бы хотел еще продолжать играть.